Означает. Я сюда ехал, друзья, капец. Поначалу я уехал вообще в другую часть города, потому что Яндекс мне сказал, на 169-м можно ехать. Я сел, а 169-й идет в два конца города, а я сел, получается, неправильно и ехал изначально в один конец города, минут 20, наверное. Была еще прекрасная солнечная погода. А приехал я в музей валунов, когда вот эта погода уже такая себе. Не ахти. Ну ничего. Это тут так прям щеманул, видите, но я так не смогу. Вообще, друзья, настроение не ахти, потому что рубль сильно обесценивается. Все мои заработки из интернета РФ обесцениваются. Такое себе. Рубль теряет свою ценность очень сильно по отношению к белорусскому рублю, к доллару. Короче, ссаная бумага, ссаная реально деревяха. Рубль этот. Не советую хранить никакие накопления в рублях российских. Бумага конченая. Ничем она не подкреплена. Никаким ни Путиным, ни Мизуниной, никем. Ну, здесь хватает тоже свиней, смотрите, видите. Кидаются мимо, жгут, там что-то греется, походу, ублюдки. Видите, белорусы, да, они-то подбухивают. Ну, как бы не все. В какой район не приди, везде хватает насратых, мусорок, грязи. Везде хватает своих таких вот синяков. И еще я не устаю повторять, белорусы очень сильно много курят. Куда бы я ни приходил, все курят. Такие дела. Ну, опять же, я же их не осуждаю, просто подмечаю. Что хотят, пускай то и делают. Вот такие валуны. Снежные. Да, сюда надо ехать весной хотя бы. Потому что здесь, ну реально, все засыпано. Все эти красоты неровных поверхностей камней засыпаны снегом. И непонятно, кто же, где там, какая достопримечательность, какой там валун, за что отвечает. Какой отвечает там за библиотеку, еще за что-то. Вообще ничего не понятно.